Até Thank <laughs> you. Ну что, друзья, второй тайм встречи команд УПО Экодом сорняшки команды. Только что Экодом, как и в первом тайме, вышел вперед, 3-2. Напомню, это заключительный матч, он идет в не прямой трансляции, в видеозаписи. Вы его увидите не 6 декабря, то есть когда матч проводится, в 17 часов в редон государства спорта, а увидите его уже, наверное, 7 декабря. Вот там есть что смотреть на YouTube-канале Ассоциации Фузала Ганской области. Все матчи там есть. Часть из них, наверное, но ну не больше, но весомая часть будет в прямой трансляции. И напоминаю, что в среду, в ближайшую среду во второй половине дня уже будет скомпонован календарь предстоящих выходных. И там будут указаны, наверное, мы уже определимся, где будут прямые трансляции. Мы, в принципе, готовы работать все матчи прямых трансляции, Но есть определенные технические возможности. Не всегда никогда позволяет. Наследить. Ну вот сегодня из 8 матчей здесь до университета спорта 6 были показаны в прямой трансляции. Не знаю, какая аудитория, я сегодня не отслеживал чат. Сейчас приеду домой, буду смотреть, что там люди пишут, какие впечатления. Нам интересно знать, как мы работаем, как какие отзывы, какое качество этой работы. Если ближе к матчу, то еще раз напоминаю, это отборочный турнир 5-6 лиги. Э, Упов, белые футболки, ворота справа. Петр Беседа, 6-й, 17 Виталий Тарасов, 13-й, Владимир Мирочек, Денис Матушкин, 1-й, Дмитрий Лимонюк, Максим Лимонюк. Рокодома в ротах Андрей Шадлин, 11-й, Роман Городничий, 5-й, Олег Гордеевский, 7-й, Никита Матвиенко. И... Александра Корсун, какой номер там девятый. Тренер команды Алексей Ковитов. Матвиенко забил сегодня один мяч. Корсун. Ну, пытается даже такое позиционное нападение играть команда. Ничего из этого не вышло толково. Сейчас Владимир Мирошник мог. Владимир Мирошник. Был ближе к тому, чтобы было поменяться Корсун, Гордиевский получается, уже было под острым углом. И там пополам? Пополам 0-0. Данил Цуканов, второй арбитр, делает замечание вратарю Кирилл Кузнецов, 15 передача на обещали не проходит. Косу, Городничий. Матвиенко. Но ну, не Николай, а Никита. Это не Шахтер Донецкий, это Экодом Северодонецкий. Это, нормально, нормально. Все, по ребят.

Твоя да, Сейчас хорошая комбинация веером прошла. Как когда-то Киевская Динамо в финале Кубка Кубка в 1986 году против Атлетико Мадрид. Наверное, одна из самых красивых комбинаций в истории Киевского футбола. Киевляне забили тогда. Анатоль э, Вадим Евтушенко забил. Завершающий удар был. Далее Белая Иваненко. Марк Чинник. Кирилл Кузнецов. Кузнецова-младшего. прошла передача на Чинника. Хорошо сориентировал сейчас Максим Манюк. Я на площадке Марк Чиник. Он пока вот из тех футболистов, которых мы отслеживаем, пока единственный Марк в этом чемпионате. А у нас где-то так около, ну не тысячи футболистов будет, а что-то цифра будет такая, примерно, ну за 800, наверное. Натушкин, Чиник. Есть у нас и Тимофей, есть у нас и Семен, есть у нас и Григорий и довольно редкие имена. Ливан один Нет, есть да, уже. Это Кирилл Кузнецов потерял мяч. Давай, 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 О, городничий один на один. Давай, Отпустил давай, далеко. Площадка то маленькая. Надо тут соизмерять скорость. Потерял ворота Андрей Шадин и Денис Матушкин.

сыграл. О, молодец, молодец. Кузнецов, Кирилл. А, кстати, и Анатолий тоже на площадке. Два Кузнецовых, седьмой и пятнадцатый. Анатолий постарше. Корсун. Корсун здорово прошел. 3-2. Матвиенко. Но время утрачено. Прибежал даже Анатолий Кузнецов. Уже вот так убежит. Желтая карточка для Матвиен. Ну и фол. Это первый фол всего. Всего. Во втором тайме. Команда Экадон. Вообще в этой встрече во втором тайме первый фол. Вот Кирилл Кузенцов сейчас за брата отомстит, за старшенького. Не попадает. Он. попадает в стену. Из, за и... И из... Добивается так. Отомстил Кирилл Кузнецов забрал. Кирилл Кирилл Кузнецов. Анатолий Кузнецов. Владимир Мирошник забил мяч. Уточняет диктор по стадиону, что Владимир Мирошник. Я, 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 я. Уточняем и мы. Владимир Мирошник, номер 13. В перекладину кто? Сергей Зубко попадает. 3-3 укол впереди. Привалка боролся, Александр. И вратарь туда. А как не, не зубку остановил неаккуратно. аккуратно. Все, Вот это не фол, это аут. Сергей Зубко. Подключился Шадрин и хороший удар, в принципе, это получился. Не совсем нет, нет. точно. Кстати. Рыбалка. Тарашенко играет. Перешел с команды Тайм. Тайм не заявился в этот чемпионат, к сожалению. К сожалению. А основная команда ГУНП вчера выиграла сенсационно чемпиона 3-2. Этот и другие матчи, друзья, смотрите на YouTube-канале Ассоциации Кузова Рыжа Луганской области. И там по ссылкам заходите в соцсети, подписывайтесь. Масса информации будет думать. Думаю, не забывайте за сайт спортивный донбасс. Оригинально пытался Петр беседа завершить эту комбинацию, не получилось. 4-3.

Завершился тайм-аут. Александр Корсун. Передача на Зубко. Там мог привал, как с ним не получается. Шадрин. Матвиенко. Матушкина, приезжайте, все там поршун пробить. Главое заработать. И сейчас вырастает это добывание. Зубко пробивал матлиен э, привалка добивал. привалка.

Обыграла дебютанта команду «Золотое» со счетом 16-5. А так, э, ну, самый большой... А вот и сегодня был еще матч, когда Лещанский Будивельник обыграл команду э, «Рамус-Можняковка» со счетом 8-2, по-моему. Да, 8-2. Вот. А так вообще результаты очень плотные. борьба. Вот сегодня так матчи заканчивались. Там с минимальным преимуществом буквально. Один-два мяча. Это говорит о том, что вот такой очень плотный состав участников. Э, ровный состав участников. Прежде всего. Пробивает Беседа. Шадрин в атаке. Матвиенко, Матвиенко. Забежал в угол, а там его догнал первый Беседа. Левша, наверное, Максим Лиманюк выбрасывает левой рукой. Тоже немаловажный фактор. Соперники должны знать, какой ногой играет вратарь. И какой рукой выбрасывает. Мелочей не бывает. В зале, в поле. Если он левша, то ему неудобно под правую ногу отдавать мяч защитникам. И наоборот, значит, если он получит мяч, то он может сыграть так, как сыграл э, Марк Андрей Терштеген или когда-то еще давно Александр Шавков. Зеленский. Но не похож на того Зеленского, которого мы видели в вечернем квартале. Денис Зеленский, по-моему. Дмит... Дмитрий Зеленский. Восьмой номер команды Экодом. У нас еще один Зеленский. Владислав Зеленский играл вчера с команды Шахта имени Григория Капустина. Приволье. И Марк, Марк Чиник. Кирилл Кузнецов. Если Упо хочет выиграть, надо нагнетать. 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 Кирилл Кузнецов. Забивает Кирилл Кузнецов. Забивает Кирилл Кузнецов. И какая это минута? 17 минут от второго тайма. А значит, 43-й. Киилл Кузнецов. 43-я минута. соберись, все нормально. А это мне поставил ногу тот самый Зеленский, который Дмитрий. Минутный перерыв, да? Берет команда УПУ. Кто-то из футболистов в белой футболке сказал минутный перерыв. Там, кстати, я не знаю, как в правилах прописано, но у нас здесь, в Луганской области, иногда как-то так вольно обходятся с этим. Кто-то подошел, попросил минуту, ну и пошла минута должен это делать кто там, тренер или капитан команды. Специально обученный человек в команде должен взять Он должен просить минутный перерыв. А он просит только тогда, когда мяч у... Игра остановлена, и мяч владение должно быть как раз у той команды, которая хочет попросить тот самый минут.

Маню политнечно кузица у младшего. Безоднественная передача. Ну, по моему секундомеру там потихоньку время катится. Да, 19-20 минута, наверное, да? 5-4 упо впереди. Ну если так по справедливости, наверное, игра у то раунда. Может быть, упол как-то выглядело немножко убедительно в отдельный м -м, момент но самодачи я к этому, не не откажешь. Есть работа для Гаяны Арташеса, она сегодня с нами целый день. Вот комментатор сегодня целый день работает на всех восьми матчах. И Гаяны Арташеса вроде как бы не первые люди в футзале, да, ну, а без них никак не обойдешься.

Я сейчас попробую угадать этого футболиста. Наверное, все-таки в воротах играет Дмитрий Гончаров. Наверное, в воротах Дмитрий Гончаров. А не... я называл садом. Наверное, так. А вот этот футболист, который без номера, наверное, все-таки Владимир Черновский. Наверное, так. Поэтому нет сегодня шагры. Нужно более тщательно подходить правильно записывать своих футболистов. Я то большинство футболистов помню в лицо, но ну, вот сейчас был перерыв э, с марта месяца, потом летом я очень редко комментировал матчи, потому что был все время занят э, там футболом, мотокроссом и все остальное. Вот. У э, многих футболистов просто... Вот он самый неизвестный, как его сейчас объявить гитар по стадиону?

Я своим инструктивным методом. Отойдет, что ты когда что это Владимир Черновский безнамерной. Максиму сюрме проще. Там рядом Алексей Ковитов стоит. Тренер команды. Он подскажет. Ах, пятка не прошла беседы. Такой ответственный момент. Сколько там по секундомеру. Ну вы по трансляции можете смотреть, сколько там. 25 минут плюс. Плюс тайм-аут были там. Отсекайте тайм-аут, вернее, добавляйте. Компенсируйте это время. Корсун городничий. Не тот городничий из... из... из мертвый, а тот городничий, который Роман. все. Обыгрались. Беседа на развороте потерял равновесие. И шлепнулся на паркет до дворца спорта. И пусть это падение будет последним в этом игровом дне. И пусть она будет только на паркете. Пол. Это первый фол, кстати, как неудивительно. Первый фол команды. Дмитрий Гончаров. Все-таки это Гончаров. Был опознан нами, как Гончаров. Кто там, судя по поглядывает на секундомеры. И, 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 и Алексей Кучерешко сделает тот самый контрольный выстрел, последний свисток при счете 5-5. Зайди, Хамаш, друзья. До встречи в следующую субботу и воскресенье.